Изолента Лайф. Добрый вечер. Да, добрый день, Андрей Петрович. Добрый вечер. Андрей Петрович, наш военный эксперт, уже тоже зрителям нашим знакомый многим. Но мы, больше обсуждали информационные технологии в прошлом. И сейчас, я думаю, так же, да? Ну, в общем-то, было удивительно. После нашей встречи вышли на меня под соцсетям и как бы попросили продолжить. Так что видите, насколько высокая эффективность ваших передач. Это правда. Да. Нас смотрят те, кто надо. Хороший слоган родился, кстати. Да. Ну, вот так я вас подхвалил в начале передачи. Да, спасибо большое. О чем сегодня поговорим? Я думаю, продолжим разговор. Есть такой феномен постправда. К тому же это слово года 2016-го. То есть, собрав всю медийную продукцию, вдруг общество немецкого языка и Оксфордский словарь пришли к выводу, что в 2016 году будет постправда словом года. Так что же это такое? Это как раз и есть уникальный феномен, когда по желанию заказчика извращается любое явление окружающей нас действительности. Другими словами, это, конечно же, уникальное изуверское оружие информационной войны. Вот представьте себе. Более того, вот порой ведущие даже, которые пытаются верифицировать какую-то информацию, приходят к выводу, ну что же это такое, где же правда, как ее найти. Ну вот это такой некий заказ. Связан он с чем? Ну, наверное, связан с тем, что мы живем в обществе постправды, общества шоу, цивилизации, общества, которое жаждет зрелища. И вот здесь запрос идет на, вот, к сожалению, такую продукцию медийную. И вот находясь в виртуальной, я бы так, одной ногой, да, потому что, говорят, двустороннее движение, мне кажется, скоро мы уже и двумя ногами в виртуальную реальность будем погружаться. Вот находясь в этом пространстве, такая среда формируется, как постправда, и притом весьма основательно. А вот уже непосредственно, допустим, феноменом постправды, да, феноменом постправды будет, конечно же, соответственно, фейк. Фейк – это уже как, наверное, продукт. И тоже, кстати, слово года. Только 2017-го. Да, 2017-го. И к тому же особенность заключается в том, что, в принципе, фейк как подлог – это знакомое слово. И как фейк-ньюс оно тоже использовалось. Но, наверное, с легкой руки 45-го президента Соединенных Штатов Америки фейк вот получил такую популярность весьма значимую. Здесь тоже особенность, ведь в информационной войне ведется, ставка делается на эффект, ставка делается на доверие. И вот здесь тоже этот фейк-ньюс, он сам по себе уникален, да? Он является основой принятия политических решений. Помните, вот эта пробирочка в руках Колин Пауэлла, это же фейк, хотя он верил, и целый год разведка говорила, что да, есть оружие массового поражения в Ираке, но сегодня уже никто не верит, все говорят, что это был фейк, самый что ни на есть натуральный. А потом принятие политических решений, особенно 45-м президентом Дональдом Трампом, выход из одного договора о ракетах, о ликвидации ракет средней и меньшей дальности, выход из другого договора, как раз договор доверия об открытом небе. Все это принятие политических решений, находясь в своей правде.
вот в своей правде, вот, наверное, это и приводит к тому, что рождается целое направление. Мы находимся сегодня, опять-таки хочу напомнить, потому что мы находимся в режиме тотальной цифровизации и активных потоков информации, порой хаотических, противоречивых. Все это вместе вызывает необходимость создания этой среды. А эта среда заставляет, наверное, общество выбирать клоунов в качестве руководителей. Вот почему задают вопрос, а почему нету таких глубоких структурных личностей в Европе? Да потому что сегодня общество, находясь вот в этом шоу цивилизации, постправды, она и запрос делает на руководителя, который бы тоже продолжал их веселить. Почему? Потому что ставку делают на то, что сработают технологии. И эти технологии нравятся сегодня всем нам, потому что мы тоже находимся в режиме постоянного вот эмоционального насыщения. Нам хотелось бы, чтобы новые были картинки, новая и шокирующая информация и так далее. Мы сами запрашиваем вот что-то необычное, и вот это необычное надо нам выдавать. Вот, наверное, в таком виде мы и сегодня находимся. Ну вот какие причины еще? Это прежде всего, конечно, внутримедийная конкуренция. Мы начали разговор с вами с того, что какие смотрят у вас активные, благодарные зрители. А это же рейтинг, вы же боретесь за зрителя и боретесь за свой рейтинг. И это нормально, потому что по-другому просто нельзя. И вот сегодня внутримедийная такая конкуренция заставляет порой выходить на весьма эмоциональные проблемы. Если, скажем так, ни в коем случае не подавать фейковую информацию, то во всяком случае быть на страже того, чтобы это зрелище рассмотреть с позиции объективности. Вот еще одна особенность от Мердока, это медиамагната, который сказал крылатый слоган «Скорость важнее точности». То есть сегодня быстрее, быстрее, кто первый даст информацию. А уже там потом видно будет. Бывает порой утром просят прокомментировать какое-то событие с ленты прямо. Даешь, ну негде ж посмотреть, вот как-то сам систематизируешь, целый день мучаешься, чтобы вечером проверить на федеральных каналах, насколько ты отклонился от какой-то медийной, средней такой биссектрисы, которая дает совокупный ответ на подобные комментарии, на подобное событие. Ну и еще, наверное, будет одной причиной, это анонимность. Да? Сегодня, конечно, интернет позволяет нам как бы прятаться. Вот эта анонимность и, естественно, дает эффект фейковизации. А что, если меня никто не видит? Так может я и сделаю репост, или же вот что-нибудь допишу, как-нибудь кого-то протроллю, или наоборот, и так далее. Так что есть. И третья, наверное, причина, это все-таки шокирующая информация. Это снижает статус системности. Вот задают вопрос обычно, а как же бороться с фейками? Только системные знания, только умение распознать, то есть должны быть духовные, богатый человек он должен быть. Ставить все под сомнение, как в своей анкете писал Маркс, все надо ставить под сомнение. Вот тогда у вас сразу, я имею у всех нас, кто смотрит, вот эта настороженность и приведет к некой объективности в той информации, которая хлынула на нас. Вот только так. А иначе мы поддаемся клиповому мышлению и к действиям в толпе.
Вот как только ты себя вырвешь, да, обычно говорят психологи, да вы спите с открытыми глазами, то есть не хотите критически мыслить. Человек сам-то ленив в значительной степени. Вот этим и пользуется, конечно, постправда, фейк. И, естественно, в целом в информационном противоборстве мы можем и порой подпадаем как жертвы. Ну вот так несколько таких позиций весьма существенных. Ну, может быть, если углубляться, немножко поразмышлять, чем фейк отличается от дезинформации. Почему дезинформация? Нам этот термин более знаком. Мы книжки читали про хотя бы наше поколение, про разведчиков, о том, как во время войны дают дезинформацию, перевербовывают и так далее. Так вот, наверное, сопоставив современный фейк-ньюс с дезинформацией, может, будет более понятно. Но вот по степени лжи. Все-таки в дезинформации должна быть хоть какая-то правда, иначе не поверят, вам не поверят. Вот что касается фейк, особенно фейк-ньюс, нужна шокирующая информация. Так что, конечно, здесь можно вообще не брать даже кусочек правды. Такое тоже бывает, и, к сожалению, сегодня это весьма и весьма распространенный. Ну, допустим, по жанру дезинформация может быть любого жанра. А вот что касается фейка, то здесь только новостной жанр. Ну и еще вот может быть по остроте. Дезинформация, она старается как бы не обострять ситуацию, иначе не поверят. А фейк, наоборот, нужна острая информация, иначе не будет впечатлений, нет эмоций, нет переживаний. Нет переживаний, значит, мы не в состоянии там как-то воздействовать на принятие решения. Принятие решения, действия, мы с вами говорили, основная цель информационного воздействия – это изменение профиля поведения. Воздействие на большие, малые социальные группы персонально, на сознание, подсознание – это только, чтобы изменить наше поведение. Вот сейчас на нас навалилась вот эта масса информации. Она там, конечно, сделана низкопробно, но она в себе несет основную задачу нас взвинтить эмоционально для того, чтобы мы как-то переосмыслили. А как начнешь переосмысливать, значит, раскусишь фейк. Нет, значит, подключиться под клиповое мышление и движение толпы. Ну вот, наверное, как-то так мы можем с вами поговорить и о том, что все-таки дезинформация – это намеренное действие, да? А фейк, дезинформация – намеренное действие, чтобы к чему-то привести. А фейк, он просто-напросто выгоду дает, он дает эффект взорвавшейся бомбы там или что-то чего. Ну и еще особенность, что, конечно, дезинформация где-то находится в режиме политической, военной сфере, а фейк, он может быть вообще околонаучным. Вот очень модно сейчас, некие даже направления каналов заключены с тем, чтобы привлечь внимание. Нужны инопланетяне, нужны необычные заговоры, которые бы привлекали внимание. Вот это, естественно, и является наиболее таким впечатляющим фейке. Ну вот, наверное, такую базу мы с вами разбросали. Теперь вот вопросы острые, Петр, которые вы задаете так, что не знаешь, как и отвечать. Или правда? Да нет, ну какие острые вопросы. Смотрите, знаете, мне кажется, важно, что вот что понимать. Как бы вы оценили следующую ситуацию? Давайте я, во-первых, от себя добавлю. Вы приводили пример Колина Павлова с пробиркой. Я бы просто еще один пример привел для наших зрителей. Это более поздний и недавний. Это 2018 год, когда Соединенные Штаты на основе довольно сомнительной информации о химической атаке в городе Дума в Сирии
белые каски, там вот этот мальчик, которого потом коллеги вот сорти удачно раскрыли. На основе именно этой информации, фактически на основе репортажа, показанного по CNN, было принято решение, ну, вернее, оно принято это было, видимо, раньше, просто формальный повод был, о ракетном ударе по Сирии. Вот, мы помним эту историю, это Трамп долго вынашивал этот план, что вот он хотел и так далее. То есть это вообще применяется в США сплошь и рядом, разгоняется какая-то история и так далее. У меня вот к вам какой вопрос. Вот вы говорите «постправда». Я так смотрю, наш мир со скоростью того самого бронепоезда, который все эти годы стоял на запасном пути, едет сразу в две стороны, так сказать, вот этого железного занавеса, который, очевидно, в ближайшее время окончательно разделит две правды. Здесь будет одна правда, а там будет правда вообще другая. Вопрос, где же истину искать в такой ситуации простому крестьянину, как говорится, куда податься, понимаете? Ну смотрите, действительно, уже сейчас довольно сложно найти правду, да, нужно сопоставить источники и те, и другие. Мы видим отсечение, последовательное отсечение, и Запад первый начал, отсечение своих аудиторий от российских или околороссийских или пророссийских средств массовой информации. Выключены все СМИ, работающие на языках, ну, большинство средств массовой информации российских, работающих как на русском, так и на других языках. Блогеров откровенно сажают, вот в Латвии, да, последний пример, 2 дня назад, ну и так далее. То есть вот этот железный занавес, он прямо серьезно опускается. Как вы видите этот мир? Будет ли там место поиску вообще какой-то объективной информации, или нам надо навсегда об этом забыть? Ну, только если вот, естественно, этот занавес пытаться найти вот объективную информацию. Потому что если вы упадете на одну сторону или вы упадете на другую сторону, вы попадете в сферу правды. Ну, во-первых, надо сказать, чтобы было понятно наши переживания и поиск истины с вами, Петр. Надо сказать, что каждый, кто нас смотрит, и тот, кто говорит сейчас, это люди со своей правдой. У каждого человека своя правда. Вот это особенность. Особенно на одно и то же явление. Нету двух одинаковых с правдой. Они могут где-то в какой-то степени соглашаться. Да, я тоже так думаю. Но правда будет, в принципе, потом немножко и отстраняться. Значит, раз так, мы здесь попадаем. У нас с вами это уникальное общество российское, которое сохраняет традиционные ценности, то справедливость. Это то, что сегодня вызывает серьезное возмущение. Люди против справедливости во всем мире. И если разобраться, то вот эти все манифестации, в основе которых лежат прежде всего поиск справедливости. Так вот, остров на всей земле — это будет наша страна, которая генерирует эти уникальные ценности. У нас религия, у нас социокультурный код, мы вообще за любовь, у нас любовь развита. Ну что вы, такое чувство. Так все за любовь, нет, разве? Нет, там любовь разная. Там однополая, видимо, у них. Извините, вырвалось. У нас настоящая, Петр, настоящая. У нас душевная, а у них лживая. То есть у нас будет вот такая правда. У нас будут уникальные люди. Мы знаем, что самые лучшие женщины — это русские женщины. Самый надежный мужчина. Это правда, да. Воин — это русский воин. 300 лет лучше русского, советского, российского воина в мире никого нету. И, естественно, и формы и способы ведения боевых действий. Вот сегодня мы видим даже при выполнении спецоперации принципиальное отличие. То есть вот есть такая картинка, когда российский воин защищает своим телом коляску, а тот, кто проповедует нацизм, тот выставляет вперед коляску и из-за нее ведет огонь. То есть вот принципиальный подход даже к ведению боевых действий, он уже характерен
для нашего социокультурного кода. Так что все, кто окажется по ту сторону занавеса и чувствовать будут нехватку справедливости, традиционных ценностей, духовно-нравственных необходимых качеств для того, чтобы сформировать общество любви, пожалуйста, переходите на нашу сторону, здесь вы все это найдете. Притом я должен сказать, что есть определенная уже степень подъема предпринимателей, людей, которые хотели бы сделать свою страну, свое отечество богатой, сильным. Так что они уже начинают подниматься. Это уникальные люди. Это, в общем-то, я уже слышу с разных сторон. Дайте нам возможность, и мы сделаем не хуже. Хотя надо понимать, что многие особенности западного мира, их степень конкуренции, поиск новаторских решений, определенная система взаимоотношений, конечно, должна быть у нас для того, чтобы добиться определенных успехов. Хотя, с другой стороны, у нас есть достижения, которых нету, и пока что и не предвидится на Западе. Этим надо гордиться. Тут мы тоже не умеем пока в информационном пространстве увлечь за такими примерами значительную часть нашего общества. Больше у нас, как порой встречаемся со скептисом, как с ним бороться, стесняемся пока. Ну вот ваша передача — это, наверное, пример оптимизма, пример новаторских решений, желание быть лучше, и это желание вы олицетворяете своим трудом. Но вы не ответили на мой вопрос, куда крестьянину-то податься? Куда? К нам, я же рассказал. К нам, да? Если вы хотите так жить, как я рассказал, справедливо, с любовью. Альтернатива какова? Альтернатива, пожалуйста, если вам нравится, вы представляете, гендер, всего там женщиной года, что ли, стал у американцев гендер. Если вам нравятся эти 58, 92 уже говорят там гендер, то, пожалуйста, там, так и сказал же наш президент, если вы там нравятся вам такие подходы, пожалуйста, вы находитесь там, и ваши деньги там. Слушай, это только маленький элемент, так сказать. Можно же, это же не обязательно, там, нравится, не нравится. Там же не заставляют никого в гендер это. Нет, пожалуйста, то есть, я думаю, и в нашем обществе вы сможете найти... У нас тоже хватает тут, знаете. Да, вы можете найти, не надо пропагандировать. А какие-то уголки у нас, наверное, будут, и там можно отдохнуть тем, кто в этом нуждается. То есть, в принципе, туда и причин-то особой, даже за гендерами идти не надо, потому что свои есть, если что. Пусть у нас в стране тоже там будут какие-то экзотические места, а их знать никто не будет, пропагандировать никто не будет, но уж если вам не вмоготу, то вы там можете тоже найти свой отдых. Но не это главное. Главное в том, что общее общество в целом будет здоровым. Это правда, но все-таки, видите, люди подвержены немножко другим, мне кажется, эмоциям. Гендер и так далее, любовь, прекрасные девушки, это все романтика. А ведь сейчас люди разделяются по другим принципам. Некоторые испытывают чувство вины. Вот кому-то стыдно быть русским, например. Почему? Потому что они находятся под постоянной информационной атакой. Со стороны, кстати, в том числе и тех, кто туда уехал, и кто там находится. И там немножко другой расклад. Там мы – это зло, а они – это добро. И эти люди, когда им говорят, что зло – это вы, вот вы лично, потому что вы оттуда, им становится стыдно, больно, неуютно и тяжело. А в нашей системе зло – это как раз там, а мы как раз добро. И вот как с этим примириться человеку думающему, который пытается анализировать, не такой уж, мне кажется, простой вопрос. Да, это вечный вопрос. Вот после 70 это и есть любовь к мудрости, это и есть философия, зачем мы живем. Но это после 70. Так что давайте вернемся к некоторым нашим основам. Вот куда воздействует, да, мы говорим, что каждый информационный снаряд бьет куда? В голову. А что в голове-то, куда он стреляет? Условно, по Гульстану давайте разрежем
у нас есть точка вины, точка страха и точка гнева. Вот эта вся медиапродукция должна как бы сначала по ступеням, да, сначала вызвать вину за что-то, чтобы переживание началось, да, вот переживание, а потом уже страх, и после гнева появится принятие решения, будет действие. Но вот расстояние от переживания до действия тут у каждого индивидуально. Или если находятся в социальной группе, то они принимают такое решение. Так вот, информация будет направлена из одного лагеря, да, в другой, как раз с попыткой изучить это общество. Я рассказывал в прошлый раз, что 77-я кибербригада Великобритании, они на 8 месяцев прибыли в Украину, они работали-то на Россию, для того, чтобы погрузиться в славянский мир. То есть изучали анекдоты, истории, что делают, какие социальные группы, какие устремления. Вот приблизительно так и они будут изучать наш мир для того, чтобы информационно воздействовать на нашу команду, да, на нашу страну. И я думаю, что тут много будет еще стран, которые будут присоединяться, и это в ближайшем, в среднесрочном периоде. Вот. И мы будем изучать, конечно, то общество. Почему? Потому что для того, чтобы защитить свое население в информационном противоборстве, надо уметь воздействовать тоже на страну-мишень. Так что здесь мы не откажемся от информационного противоборства, мы не откажемся от исследования закономерности информационной войны, а в дальнейшем мы говорили с вами поведенческой войны. Мы будем работать, иначе мы, в общем-то, будем здесь серьезно проигрывать. Хотя вот все кругом говорили, вот мы в начале, ну сейчас смотрите, как информационный молох уже начинает раскручиваться и в значительной степени исправлять те погрешности, которые были в начале спецоперации, я имею в виду в информационном противоборстве, прежде всего. А как вы считаете, вот если позволите, что я так вмешаюсь, понятно, что ресурсы ограничены сейчас, да, ну то есть мы все знаем, там и определенные там YouTube-каналы блокируются и так далее, понятно, что ресурсы ограничены, но ведь есть, ну возможно, даже просто вот листовки, ну то есть есть разные методы, и меня в первую очередь здесь волнует население на Украине, которое настолько дезинформировано, что иногда это прямая угроза их жизни. Вот честно, вот настолько, что была вот Юлия Мартовалиева, да, которая рассказывает, что люди не знают в принципе, например, да, вот те же самые гуманитарные коридоры, да, для эвакуации. Это я простой очень пример привожу. А они в целом дезинформированы. Им вбивают в голову, что там украинская армия, значит, туда успешно наступает и так далее. То есть вот такие конкретные меры, которые все-таки можно было бы, мне кажется, преодолеть и достучаться до этой части населения. Вот как вы считаете, достаточно ли здесь делается, да, и можно ли было бы что-то сделать, чтобы им принести вот это вот здравое зерно, до них донести? Делается много, не надо расстраиваться, даже вот если та уже территория, которая освобождена от нацистов, то здесь уже блокируются те каналы, дается возможность воспринимать информацию с нашей стороны, и сразу же люди сами говорят, что веял вот свежий информационный воздух. Пошел, есть возможность сопоставлять, потому что оголтелая была обработка. Ну, сейчас вот идет обсуждение учебника ОБЖ, который нашли в библиотеке, которую разгромили националисты, где он называется «Защитник Отечества». Там просто описывается, вдалбливается в сознание молодого человека-школьника, что все, кто живут в Луганской, Донецкой
областях именно это являются террористы, а управляют ими из России. Ну, представьте, если другой информации молодой человек не имеет, как из каждого утюга льется подобного рода, но более разнообразно, и еще его в школе заставляют учить, и там же приемы ведения общевойскового боя по методичкам и уставам государств, вооруженных сил, государств, входящих в Североатлантический альянс. Так что вот если так обрабатывать, то, конечно, получишь такой результат. Если дать возможность вот объективности, то в значительной степени идет переосмысление сложившейся ситуации. Да, вы приводите примеры, это как результат вот смены профиля под воздействием информации. Вот там был сменен профиль, да, агрессивно настроенный против России, против тех, кто живет на Донбассе. Сейчас, пожалуйста, пусть они получат информацию другого плана, объективного, и они примут решение. Притом человек очень тонко чувствует, когда на него давят вот со всех сторон. И сразу же ищет альтернативу, осмыслить. То есть при всей как бы ленности, нежелании и клиповом мышлении, под всем давлением, все-таки человек хотел бы встряхнуться и почувствовать, чем пичкают. Так что я глубоко убежден, что освобожденные территории, они уже находятся под информационным влиянием другой направленности, освобожденный от националистических идей. Извините, ведь вся Европа пыталась освободиться после Второй мировой войны от нацизма, и сама Германия проводила денацификацию. То есть они как бы не поощряют. Но тут особенность. Конгресс принимает решение Соединенных Штатов Америки, что националистический батальон Азов — это нацисты, которым нельзя помогать, а Джо Байден, как президент, оказывает содействие. Видите, какой хаос, даже неразбериха в самой, что ни на есть, могущественной стране, как они себя позиционируют, как то, которое инициирует прежде всего правду. И очень хорошо наш министр сегодня, выступая перед студентами, сказал, что да, они отказываются от права, от международного права, им не нравится, потому что это надо же выполнять. Нет, и тогда давайте жить не по праву, а по правилам. А правила мы пишем, притом на каждый случай. Вот в данном случае они написали правила для России. Значит, ядерный удар по экономике, везде нежелаемые русские, все прервать, она должна вот разрушиться. Ослабить настолько, чтобы она должна разрушиться. Ну вот, оказалось, что все это не так просто сделать, потому что Европа говорит, да, мы также откажемся от нефти и газа, как и вы отказались. А получается, не отказываются. Почему? Да потому что не выживут. То есть здесь много факторов, но только наша задача, если мы говорим об информационном влиянии на сознание, на общественное сознание, на мнение общественное, нам надо видеть эти нюансы и тут же мигом обрабатывать креативно и подавать на соответствующие социальные группы. Андрей Петрович, спасибо вам большое. Вынуждены вас прервать. У нас, да, время, к сожалению, вышло. Очень приятно, интересно с вами общаться. Будем рады.